Доброго времени суток, друзья мои! Сегодня я вам расскажу о том, как можно позвать желаемого человека на ветер. Лучше всего работать на открытом воздухе и безлюдном месте, поскольку любое отвлекающее действие вас может сбить. Призывать мы будем Фагота. Это демон ветров, вихрей и ураганов. Он очень сильный, особенно в зазывах. Слова вы должны прокричать на ветер один раз и против ветра прошептать также один раз. Поэтому я рекомендую все-таки заранее заблаговременно выбрать место для работы. Обязательно демону необходимо оставить откуп. Это сигареты, водка и монеты. После проведения оставить откуп и уйти, не оглядываясь, с места ритуала. Повторюсь, что заговор вы должны кричать один раз на ветер и шептать один раз против ветра. Итак, заговор звучит таким образом. Фагот, изжигай сердце, жги тело, жги душу, разжигай кровь. Дух его жги, жги разум и думки. Имя огнем, небом, землей, радугой. Феппе, феппе, элера. Феппе, феппе, элера. Феппе, феппе, элера. Во имя всех дьяволов. Фагот, завладей, жги сердце, жги тело, жги душу, жги кровь. Жги дух, разум, имя человека до тех пор, пока он не появится и не проявится. Иди молнией искравой, пеплом зыбучим, бурей гремучей. Сантас Куисер, Каракас Эрне. Крути, сжимай его, чтобы он не мог ни уснуть, ни на месте стоять, не мог ничего делать, ни есть, ни пить, ни спать, ни на коня сесть, ни с мужчиной, ни с женщиной говорить до тех пор, пока он не съявится ко мне. Заклято. Здесь есть нотки, с украинским немножко форматом, но это оригинал произношения данного зазыва, потому что некоторые коверкуют, говоря там при этом Сантас Куисес, там Куирмас, Каракос. На самом деле все это звучит именно так, как я вам сейчас прочитала. Данный ритуал рекомендуется делать после захода солнца или в темное время суток, то есть ночью. Он очень сильный, очень древний, и прибегать к нему постоянно я не рекомендую, потому что такой своеобразный контакт с демоном, обычному человеку, опять-таки я повторюсь, что ветер должен быть сильный, не вот такой, как сейчас, ветерочек, хотя у меня тоже сильный, на самом деле, просто камера может не передавать, но он прям должен быть как ураган. То есть вы можете даже находиться в помещении, открыть окна, создать сквозняк, и начитывать. Но, конечно, дома я не рекомендую, потому что если вы будете кричать, соседи могут вызвать скорую помощь. И вы же не хотите проблем, правильно? Поэтому выходите в поле или на природу, куда-нибудь в лес, чтобы вас слышал именно демон, который вам, собственно говоря, подсобит. Что ж, мои дорогие, я желаю вам удачи, пользуйтесь, практикуйте, не забывайте ставить на себя защиты.
Желаю всем удачи, всего доброго.